дорогие наши ветераны, я от души поздравляю вас с великим Днем Победы. Я желаю вам крепкого здоровья. Сейчас мы наблюдаем в Саратове бессмертный полк. Это так трогательно. Слезы поступают к горлу буквально. У меня на войне погибло 3 родных дяди. К сожалению, портретов их нет, но мы попытаемся их все-таки найти и тоже поучаствовать в бессмертном полку. Нас никто никогда не победит. Мы самые сильные. Здравствуйте. Хочу поздравить всех ветеранов с Днем Победы. Пожелать всем долголетия, счастья, удачи в этом счастливом празднике, Днем Победы. И пожелать также своим родителям, поздравить их тоже с Днем Победы. Всех своих близких, всех своих родственников поздравляю с Днем Победы. Удачи, счастья. Поздравляем всех с праздником Великой Победы. Желаем всем здоровья, счастья, главное, мира.